понимал. Она приходила домой, то есть там, ну не помню, я уже сейчас не помню, то ли полчетвертого, то ли полпятого она уже дома была. Жили там с тещей они. Она говорила, все. Ну ты не смей тут ломаться, чувак, ты чё? Пиздец. Ой. Блять, и чем тебя тушить теперь? Подтек весь, блядь. Щеми нахуй оттуда, блядь. Слушай, может отъедем? Куда мы сейчас отъедем? Бля, чувак, заводи хоть куда-нибудь нахуй. Блять, и тушить-то нечем, ёб твою мать, меня тоже нихуя нет. Воды ничего нету, блядь. Охренеть. Вот это да. Вообще ехать не хотят. Ёб твою мать! О, Господи! Мама! Выходи! Выходи, убегай! Каких-то, у нас мир такой дуальный, да, плохо, хорошо, деньги, не деньги, или туда, или сюда, и вот эта вот дуальность, она нас и лишает возможности чувствовать энергию жизни, да, реализовываться, потому что истина всегда посередине. Это значит, что вот я или мир лучше делаю, это тоже проблема, или я зарабатываю деньги. Любые крайние точки, они создают проблему и здоровья физического, люди физически болеют. Кристина, как вы думаете? Значит, либо будет дождь, либо его не будет. 50-50, либо единица, либо ноль. Все просто, одно из двух и третьего не дано. Так было и так есть сейчас. Это аксиома.